красавицы. Ладно, Все, давай. давай. Прячься, сейчас придет уже. Все, я ушла. Залетела только так. Здрасте. Дима, пора рассказать о нас этой небесной Грымзе. Вика? Андрей? Я не Андрей. А я не Вика. А чего меня Андрей назвали тогда? А я думала, мы с вами в имена играем. Ну, как бы Вика, она заканчивается. Так, стоп. Кто такая? А я любовница Димы. Нормально, Димон такой типа тихоня, а Самончик. Не-не-не, вы все неправильно поняли. Да, я все правильно понял, ладно. Давайте. Наташ, привет, ты дома?